свои батоны нынче хреновые стали делать. Всяким послать эту зону какой-то матери. Загнешься тут не за хрен, бачка, и слова доброго никто не скажет. Внимание! Выдаю шутку юмора! Говорит новый русский знакомому сталкеру. Это, слышь, золотую рыбку мне подани, бабла кину. А ну что? Унизшибав. Не вчаться нічому деякі. Ти вчиться не хуй. Ай, не стріляйте, пожалуйста, не стріляйте!
ковбасу та батони зараз. Прямо скажем, ємня не почу. Надо было все-таки еще банку тушенки. Спину бы не сорвал. А так, похоже, маловатый запас. Опять сапожище хреновые подсунули. Что у них, совсем совести нет у этих... За неделю подошве гоплык.
лысая голова. Безопасная дорога, говоришь? Смерти моей хочешь? Здорово, Вечный. Рад, что ты жив. Да еще и заглянул к нам на огонек. Заскочи, поболтаем. Очередное дельце наклевывается. Yeah.
Кранты вам всем! Быстро! Обходи, обходи эту шелупонь! Не мандражуй! Давай, давай!
Да,
Где мы с тобою сидели, берег бился синий прибой, но все мчалось точно сон. Там твой нежный я обнимал и твой ротик целовал. Не забыть той встречи с тобой, когда прощалась ты со мной. Прощай, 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 моя родная. Тебе неплохо, хороший товар. Последнее танго. Нип, хорошо. Ну, будет еще, заходи. Слышите, а вы мне что, колеса заменили, да? Тут очочки поправил, и ему так осторожно. Почему вы вдруг решили, что препарат был заменен? А сталкер, так это, я когда раньше таблетки в лужу выкидывал, они тонули. А сейчас вдруг плавать начали. Эй, Меченый, ходи сюда. Есть тема для разговора. Оружие убрал. Все по местам. Ждем противника и не зеваем. Thank you.
Чого засумували? От я зараз зіграю. Так.
Включай, включай. Подойди-ка, надо тебе ситуацию прояснить. Поговорим после того, как ты выполнишь задание. Thank you.
Стоять! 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 Стоять!